Приветствую вас, дорогие друзья! Сегодня у нас будет немножко нестандартный выпуск. У нас будет выпуск некроочумелых ручек. И будем мы изгаляться вот над этой картой, весьма популярной и доступной относительно. CT4520 это Sound Blaster AVE64 Valve. Это бюджетная модель всем известного AVE64. Все в этой плате хорошо относительно, кроме объема памяти в 512 килобайт, естественно, в который загружается банк сэмплов для MIDI такого же соответствующего размера, и качество которого, сами понимаете, оставляет желать лучшего. Вообще от банки памяти там где-то на AVE32 устанавливались симы 30-пиновые, полноразмерные, без проблем. Все это можно было туда поставить даже до 32 мегабайт памяти. Ну, вот как у меня там на AVE32 в каком-то видео. Это максимальный объем, доступно, все просто вставили. Здесь жадный креатив решил срубить с юзеров бабла и сделал некий модуль, который называется SimCon, и распространял уже дополнительную память в виде этого модуля. Так как AVE64 прожили сами по себе недолго, модули эти были весьма редки. Они и сейчас очень редки, и стоят они просто нормальных таких денег, по 150, по 200 долларов можно найти. Уже даже новодел за такие деньги продается в 24 мегабайта. Вот, есть просто SimCon адаптеры, которые умельцы делают, где-то продают по 50 евро, но это надо знать где. И это делается некими партиями для там сообществ относительно не сильно открытых. Вот, тоже очень тяжело найти. Вот, и, собственно, я задачился на тему, как все-таки память попробовать здесь, может, увеличить можно. Вот, оказывается, можно. Смотрите, если присмотреться здесь, вот у этой микросхемы, вот здесь есть два нераспаянных контакта, видите? И вот эти два контакта как раз нужны для того, что сюда можно установить не 40-пиновую микросхему памяти, а 42-пиновую. А 42-пиновые микросхемы памяти использовались вот на таких модулях EDO памяти. Это 8-мегабайтная планка. Здесь 2 мегабайта в одной микросхеме. Соответственно, смотрите, она сюда, в принципе, прям встает. Видите, идеально. И если посмотреть, смотрите, видите, здесь есть нераспаянные элементы. Они на самом деле как раз вот и вот, да, это перемычка и вот резистора. Они напрямую выходят на ноги микросхемы этой, и они, собственно, корректируют распиновку при установке микросхемы большего объема. И, естественно, 2-мегабайтные модули сюда никто не ставил. Я не видел таких карточек, но при этом такая возможность есть. И, по сути, все, что нам нужно сделать, это сдуть отсюда микросхему на 512 килобайт, переставить резисторы с R18 на R17, и с R19 на R16 и запаять сюда новую микросхему памяти. И у нас с вами получится AVE64 с 2 метрами памяти, куда можно уже неплохой по качеству загрузить банк сэмплов для MIDI. Вот такие дела. Давайте попробуем, может, что-то получится у нас.
Вот они, 2 мегабайта. Тестируем. Success. Аллилуйя, парни. Так, ну вот смотрите, мы в винде. Вот это конфигурационная утилита, авешная стандартная, которая позволяет нам загружать различные банки с сэмплами. Вот этот мой большой банк, который у нас забивался 512 килобайт, сейчас загрузили. Видите, он у нас тут отъел меньше четверти. Вот, ну и соответственно хочу сейчас с разными банками, ну конкретно с 3 разных размеров, воспроизвести одну и ту же мелодию, известную One Step, в которой смешаны различные жанры. Сейчас выбрали воспроизведение через встроенный синтезатор, и это слушаем вот с банком, который у нас стоит по умолчанию. Так, ну вот это был банк, который у нас по умолчанию играет в нашем бюджетном АВИ. Теперь давайте выберем 1,5 мегабайтный банк. Вот у меня здесь пачка накачана. Это тоже из блуждающих по интернету банков. Нам называется он 15, это 1,5 MyGM. Видим, сколько памяти сразу отъелось.
Уже разница как бы слышна и чувствуется. И теперь я предлагаю, давайте послушаем 2-мегабайтный банк, который FineGM называется, он тоже известный достаточно. Ну вот, да, явно слышно, что звук становится, чем больше банк, тем качественнее. Можно услышать разницу, если быстренько потыкать по одним и тем же моментам всех трех. Вот, и давайте теперь вот с последним самым большим банком запустим игрушку Shell Shock и послушаем, вот, как звучит там вступительная интрошка уже. Он играет вообще, на мой взгляд, отлично и качественно. Ну вот, на этом, я думаю, мы закончим эксперименты с AVE 64. Спасибо за внимание и до новых встреч на канале.